Это не очень нормально. Я на Куда она зашла? А ты? Ну, конечно, там еще снять. Охуенно, да? Шла. Мы все Там и лучше. Это училка, ба. Там и лучше. Смотри, это училка. Народ! Проблема классная, короче. Кидаем собаки. У нас становится 22 человека, и у нас появляется труп. Там, короче, она тут гуляла, потом она сюда загуляла. Ой, как она... Уйдите отсюда все. Почему?